вы знаете, ребята, у меня живут котята, не цыплята, не гусята. У меня живут котята. Первый котик альбинос, и зовут его Кокос. Глазки разные цвета, это словно чудеса. А второй зовут Серега, любит спать и кушать много. У него одна забота, много спать и кушать много. С виду маленькие дети, но едят словно медведи. Я купил им корм вчера, уже нету нифига. Корм кошачий, он капец как дорогой. Если думаешь иначе, не в ладах ты с головой. Корм кошачий, он капец